Слава Иисусу Христу! Я очень рада видеть сегодня всех присутствующих! Слава Богу! Также рада видеть сегодня гостей! У нас есть гости с Херцевники! Слава Иисусу Христу! Также очень рады видеть, кто сегодня в первый раз здесь! Слава Богу! Очень приятно, очень прекрасно, что люди приходят! Иисусу Христу. Это очень важно, знаете, понимать это значение, что Господь, Господь это все. Когда человек начинает понимать это, когда человек начинает осознавать это, когда он приходит к Иисусу Христу, его жизнь начинает приобретать другой оттенок и другой смысл. Он понимает, осознавать это. Бог начинает в его, в его жизни менять, добавлять, упрощать, помогать. И сегодня перед этой первой молитвой, знаете, я хотел бы зачитать псалом. Я читал псалмы, и мне очень так понравился вот этот псалом. Я размышлял над ним. Я хотел бы зачитать бы псалом 17. -й. Ну, первый стих, первый, ну, первый, второй и третий стих. Знаете, с первого стиха я начну. Псалом 17, да? Начальнику хора, раба Господня Давида, который произнес слова «Песни сей Господу», когда Господь избавил его от рук всех врагов его и от руки Саула. И он сказал такие слова. «Возлюблю тебя, Господи, крепость моя, Господь, твердыня моя и прибежище мое, избавитель мой, Бог мой, скала моя, на него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое. Вот такие, вот, второй стих, вот такие слова, песни этой произнес Давид. Давид был по сердцу господа и знаете я хочу вам сказать человек человек когда приходит к господу когда познает когда открывается открывается перед господом открывает свое сердце и упускает господа в свое сердце когда смиряется перед ним когда просит прощения когда осознает, что Иисус Христос был распят и пролил свою кровь за Него, ради того, чтобы Он был спасен за каждого человека на земле. Тогда Господь стает Ему спасением Его, рогом спасения. Рог это как бы труба, завезшая, призывающая, что я твой спаситель. И написано в Библии, в стихах та же, что есть то, что сие стою у двери и стучу к тебе. Каждому человеку Господь стучит. Нету такого человека. Есть, конечно, но я скажу вам, что многие слышат, когда Господь стучит, но многие не отвечают. А когда уже приходит очень-очень, тогда начинает искать Господа. Господи, Господи, где ты? И знаете, и когда мы приходим к Господу, принимаем его в свое сердце, и он встает нашим Богом, когда он встает нашим Богом, он стоит нашей защитой, он стоит нашей скалой, нашей опорой. И всегда мы можем обратиться к кому? К Нему. Он создатель этого всего. Все принадлежит Ему ему поменять ситуацию, это так, мгновение. Мгновение ока меняются человеческие судьбы, он меняет. Сегодня был таким пьяницей, пропащим, завтра он пастырь проповедует, уехал проповедовать в другую страну, уехал научать, встает учителем. Для Бога это невозможно, нет ничего. Но он смотрит самое главное на что? На сердце. на смирение, на примирение, на то, что человек вызнает его своим спасителем. Самое первое – своим спасителем. Ты обращайся, когда мы первый раз пришли, Господи, прости мне, Господи, прости мне. Мы просим прощения у Него. Он говорит, конечно, Отец, Он наш Отец. Она говорит, конечно, я прощаю тебя, я люблю тебя. Он каждого здесь присутствует, кто сегодня нет у кого, кто на улице, Он любит людей. Он любит. Он наш Господь. А Господь есть что? Любовь. И мы это, это должны понимать, и мы это знаем. И знаете, кого может грусть на сердце, кого тяжесть. Знаете, я хочу вам одно сказать. Господь в силах. Господь в силах помочь. Господь в силах показать тот путь, по которому надо идти тебе. И Он всегда будет идти рядом с тобой. Он не оставит тебя ни на минутку, не оставляет Бога. Ни на минутку не оставляет. Слава нашему Богу. А сейчас давайте поднимемся на машину и помолимся к нашему избавителю, к нашему Спасителю. Аллилуйя! Слава Тебе!